У Барановичах подвели выники конкурсу социальной рекламы «Мы за чистый город». У худким часе малюнки переможцев появятся на билбордах города. Конкурс социальной рекламы проводился у межах месячника по доброму порадкованию. За гэты период городская жилево-коммунальная господарка инициировала не одно мероприемство. Страва рассудив, что если аккуратность среди детей, школьников станет привычкой, то сегодня, то в нашем городе будет чисто завтра. Жилищно-коммунальным хозяйством города было предложено отделу образования, спорта и туризма провести единые классные часы, единые информационные часы в учреждениях образования города по раздельному сбору мусора. Кроме того, было предложено провести конкурс на лучший социальный плакат. Мне хотелось бы верить, что этот конкурс поможет действительно сформировать у наших ребят, у ребят, учащихся нашего города, какие-то основные позиции в экологической культуре. Ребята не будут мусорить, ребята будут следить за чистотой нашего города. На конкурс было представлено больше за 100 работ. Неводная научальная установа не засталась у Баку. Узрост удельников самый разный. Свое уявление об социальной рекламе показали на початковых классов. Журы отзначают, что работы у все цикавые, многие с глубоким сенсом. Первое место заняла ученица третьей гимназии Алена Чернявская. И она займается в выявления мостатства и отриманное там умением, вас особенстве свои думки на паперы, привело ей до пиромоги. Я хотела сказать этой работой, что каждый должен убирать в своем городе и не думать, что это может кто-то другой сделать за тебя. Пироможцы и призеры конкурсу отримали дипломы, грамоты и каштонные призы, серед яких электронные книги и флеш-карты. А самые лепшие конкурсные работы будут размещены на билбордах города Барановича. Наталья Васильевская, Людмила Салзина, Юрий Титов, областные новины Барановичи.